нам обратился клиент с жалобой на стук и шум при движении. Казалось бы, что может пойти не так? Мы сделали стандартную для нас диагностику, выявили все неисправности и приступили к работе. Но почему же мы потратили времени в 2 раза больше, чем планировали? Смотрите до конца, и я расскажу, как избежать данной проблемы. Всем привет, меня зовут Константин, я основатель Кубавто. Сегодня мы поговорим о ремонте коммерческого транспорта. Автомобиль заезжает к нам на станцию, где мы проводим его первичную диагностику. Передаю слово Василию, управляющему нашей станцией. Поступил в ремонт автомобиль, делаем диагностику автомобиля и выявляем фронт работы. Первым делом вывешиваем автомобиль, переднюю ось, и будем проверять люфты, крутить, вертеть ее. Мы можем посмотреть переднюю подвеску. Опускаем ее до определенного уровня, чтобы нам было удобно ее пошатать. И приступаем к действиям. Начнем с переднего правого колеса. Крутим его, слушаем звуки. Гудит, не гудит подшипник. Звуков нету. Начинаем смотреть люфты. Переходим на следующую сторону. Делаем те же самые манипуляции. Проверяем подшипник ступичный. Гулов нету. Начинаем проверять люфты. После этого берем монтажку и начинаем проверять с усилием. Будем проверять один из самых нагруженных узлов – шаровая опора. Она соединяет колесо, кулак вместе с рычагом. Она должна быть обязательно подвижна. Вот это и является шаровой опорой. Вставляем монтажку и начинаем ее додавливать. Видим, что есть люфт в шаровой опоре. То есть шаровую опору нужно поменять. То же самое делаем по второй стороне. По практике правая сторона страдает больше, потому что она идет ближе к обочине. Да, и здесь люфт, соответственно, больше. Делаем также визуальный осмотр. И визуально я вижу, что сайлентблок рычага, задний конец, расслоился и выскакивает из посадочного места. Также вижу порванный пыльник на стойке стабилизатора. Она тоже пойдет под замену. По левой стороне ситуация чуть лучше. Сайлентблок еще не выскочил, но уже имеет надрывы. Для этого потребуется заменить сайлентблок, чтобы больше уже не возвращаться к этому вопросу. По левой стороне такая же ситуация, как и по правой. Порван пыльник стойки стабилизатора, и он уже люфтит. По данному автомобилю клиенту было рассказано, что вывела диагностика. Посчитали ему запчасти, клиент согласился на ремонт. Мы приступаем к ремонту. Сняли колесо, также начинаем дальнейший визуальный осмотр. Смотрим толщину износа тормозных колодок. Здесь она хорошая, колодки почти новые. Смотрим толщину дисков. Все достаточно неплохо. Для того, чтобы приступить к откручиванию гаек, зачищаем резьбовые соединения и заливаем жидким ключом. Для замены шаровой и сайлентблока рычага потребуется демонтаж рычага, ну и замена шаровой опоры. Для того, чтобы демонтировать, нужно открутить гайки шаровой опоры и болты крепления рычага. Вот этот болт проходит через тот сайлентблок, который мы меняем. Если обратить внимание, он уже поеден весь коррозией, и очень часто этот болт закисает. Его не открутить. Приходится прибегать к газосварочному оборудованию, газовый пост, для того, чтобы открутить его. Вот так выглядит демонтированный рычаг. Про сайлентблок, который я говорил, вот они трещины, дышат даже от нажатия руки. Сюда вставляется шаровая опора, ну и передний сайлентблок, который меньше изнашивается, чем задний. Сейчас будем выпрессовывать сайлентблок на прессе. При работе с таким транспортом мы используем усиленный пресс. Такой есть не в каждом легковом автосервисе. Подбираем специальные оправки для выпрессовки. Подбираем оправку определенного размера для того, чтобы выдавить сайлентблок. Сайлентблок сдернулся. Начинаем выдавливать. Вот так выглядит старый сайлентблок, так новый. Сейчас будем запрессовывать новый.
При запрессовке прессовываем сайлентблок точно так же, как он был, но обязательно смотрим за тем, чтобы пресс был под напряжением заходило. Иначе сайлентблок будет выскакивать из самого посадочного места. Такое часто бывает из-за того, что просажено посадочное место сайлентблока. Шаровая опора крепится на двух винтах, вот их уши. И мы сейчас производим демонтаж шаровой. Для удобства ее рычаг пока не ставим на место. Винты шаровые открутили, но шаровую с места не сбить с кулака. Пришлось вынуть кольцо АБС, чтобы было побольше доступа, и попробовать выбить шаровую сверху. Но и здесь нас постигла неудача. Для того, чтобы демонтировать шаровую, нам придется снять кулак. Для того, чтобы демонтировать кулак, потребуется снять датчик АБС. На данном автомобиле можно снять двумя способами. Или демонтировать его из кулака, или отсоединить от разъема. Разъем на данном автомобиле находится в моторном отсеке, то есть он проложен, и это не очень удобно. Будем рисковать и пробовать открутить его от кулака. Здесь нам повезло, и он открутился. При демонтаже кулака бывает как везение, так и невезение. Вот датчик у нас крутился, а вот сам кулак от амортизатора не открутился и заломался болт. Для того, чтобы выкрутить этот болт, есть два варианта. Или его высверлить, или попробовать наварить сюда гайку, погреть это место и выкручивать его в другую сторону. Для того, чтобы приварить, нужно обязательно отключить аккумулятор от сети, для того, чтобы не спалить блоки управления. Отвалился. К сожалению, такое случается. Никто от этого не застрахован. Сейчас мы приступаем к слесарным работам, чтобы клиент точно сегодня вечером выехал на своем автомобиле. Есть мнение, что греть газом детали автомобиля небезопасно. У нас работают мастера с большим опытом, и мы не сталкивались с подобными проблемами. Во время слесарного ремонта мы не только греем детали, но еще используем сварочный аппарат и всеми любимую болгарку. Какими мы бы не были заботливыми и аккуратными в ремонте коммерческого транспорта, без кувалды зачастую просто не обойтись. После демонтажа следующим этапом зачищаем посадочное место и будем устанавливать шаровую опору. Чаще всего стойки стабилизатора не откручиваются, и их приходится спиливать. Это самый быстрый вариант. При установке рычага его только наживляем и не закручиваем, иначе будет неправильно работать сайлентблок. Сайлентблок должен закручиваться только под нагрузкой, когда машина стоит на колесах. Практически ремонт закончен. Осталось только последние затяжки. Это ставим машину под нагрузку и протягиваем рычаг, чтобы сайлентблоки стояли в рабочем положении. Ремонт на данном автомобиле, я считаю, закончен. В подвеску было сильное вмешательство, поэтому мы рекомендуем обязательно заехать на развал схождения, все-таки поправить углы. И это будет полезно для автомобиля, ну и в дальнейшей его эксплуатации. Сегодня мы рассчитывали на одно время ремонта, но, к сожалению, получилось значительно дольше. Иногда во время ремонта происходят разные форс-мажорные обстоятельства, как и сейчас. Такое часто происходит с не очень новыми автомобилями, особенно с коммерческими. У них условия эксплуатации намного жестче, а пробеги больше. В нашем случае при разборке автомобиля заломило болт крепления кулака. Можно попробовать уменьшить риск этого, смазывая все болты и все соединения медной смазкой или другими смазками, что мы, естественно, и сделали во время ремонта. Но иногда нужно смириться с тем фактом, что ремонт происходит дольше, чем мы планировали. Мы все понимаем, в каком состоянии у нас дороги, и чем дольше вы откладываете ремонт, тем дороже он выходит.
Следите за состоянием своего автомобиля и используйте только качественные и проверенные запчасти. Напишите в комментариях при ремонте, каких автомобилей вы сталкивались с подобными проблемами.